Всем, при этом меня зовут Богданчик, Апатья, Соня, я буду. Э, господи, что я хочу сказать? Соня не буду проходить спам, спамы, короче. Пишем. Седать, да. Сейчас я сейчас напишу, спам. Пока я все уже напишу уже пол, полгода пройде. Ой, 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 -ой, -ой. ой, -ой, -ой. <звучит> Ща, о. Но, же, Серьезно? Все, давай. Было, деле... Auto... Нет. Это А что это такое? Давай, плей. С с прогрессом... а, спам? Я поняла, а спам. спам. Не понял, спам. впервые показали женщину камеру. А, а, а музыка, а, а спам. Ну, женщину камеру, короче. Нет, прям... а не", а а прям... а не, ну что интересно. Давайте. А спам, алло. А спам, блин. Что-то, наверное, тоже Ну, ладно, похоже. Без спама сегодня будем. Ну зато с прикольными уровнями. Так, дальше. О, Инсейн. Это Я по жизни инсейн. О, это инсейн уже проходит. Короче, я таки сейф уже insane бачу. Я его. Ой. Это же двойной топ. Да, является очень сильным персонажем.

Подъемки они сильные, поэтому я поставил их так высоко. Если сломить спикеры, то возможно было поставить их и выше, но у нас есть кандидаты на следующие места получше. Ну да, там уже просто конкуренция очень хорошая. Да скорее всего, дальше будет Black Speed. Чего? Вы забачивали. В этом топе я дал вам тузмена и так спикеры. нельзя их ставить на одно место ну в смысле вантусмен и бокспикер на одном месте это бог это легенда это первое место как минимум ребята это легенда о я ты тоже проходишь уже двенадцатое место いいね、実は自分の実習の仕事を

а Буду ну, долго это рождали. Разобравшись со всеми мелкими медленными и мы наконец-то переводим к топ-10 самых сильных персонажей в сериале. И поверьте, будет очень жестко. Ну мы продолжаем с 10 места. На это место я поставил очень интересный А именно юриста, и скидиста с, с бомбами. Они оба являются очень Если один был поиграем в То второй, во-первых, с сильными ракетами, в которых используется кислота. А Чего? Может просто взорваться, Хоть они и появились ненадолго и, и не нанесли большого урона но все равно они я не говорю ну я говорю, я говорю вообще общины про как бы тут ну, вообще ну да, не без Б, они сильные но по сути таких скебедистов было куча в сериале там их было просто бесчисленное количество например вот этот скебеди череп ну, но уже явно сильный да он рыгает настолько любит пить так. А, ну прикольно вот не поставил мне мой лайк, лайк. Ребят, еще раз, эм, кстати, не дальше

веселье начинается. Но я веселье не буду проходить. Ну, дальше. Давайте. что у нас. И... Как будто бы... И шо? такое. Все-таки на интересные уровни попадаются. Тут, Тут ні, я по жизни хардер. Что произошло? А, реклама. Я думаю, Свизл отключил, ибо у нас в 12 заключил эти Свизл. Прикольный уровень. Давайте ставим ему лайк и переходим дальше. Сколько О, изи, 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 изи. Изи, я проезжу, наверное. Они раскрыли потенциал оригинального. Хотя, наверное, раскрыли, потому что он ну, в каждой серии отгребает, но никак не сдохнет. На седьмое место я хотел поставить целую группу персонажей, а именно новых астер и Тяги Шопы серии. Прежде чем закинуть... Очень нифига. Да, эти Астры и вправду сильные, но только в группе. По отдельности они способны подтверждать многим персонажам в этом топе. Каждый Такие? Из них имеет свои плюсы, как это самый и легкий уровень в у... все... А, жизнь А жизнь, вообще, Только за 12 место Вантусмен и Спикер. <laughs> да. Так что не переживай за седьмое место, все нормально. Тут я с тобой согласен, да, по отдельности они не так сильны. Хотя вот вышла буквально недавно серия, да, 75-я, где нам показали, насколько на самом деле эти чуваки сильны по отдельности. Понадобилась целая группа скибидистов и операторов, которые работают совместно, чтобы одолеть одного вонючего астра, маленького скипидиста. А что такие вообще мальчиливые? Давайте, прошу, по Например, Например прошу. Ну, еще раз дякую за 20 тижков, потому что я дав десь 3 чи Ладно, 2 тижні десь або три тижні. Коротше, скільки я так ждав. Як вдруг не набрали? Так ради. Тобто не був, ну я є... крім росіян, дякую. А росіянам не дякую. І якщо немає якісь росіяни підписані, так що відписуйтесь. Уже ось Уж краще подождати якоїсь Узбекистан. Кр ось Уж краще вже. Почекайте, какой-то ну, лишь не бы россиян. Сейчас, давайте я чисто как Ванга скажу, кто самый сильный. Вот этот топ-5, как оно будет. Смотрите, на пятом месте будет 100% спикермен, на четвертом месте будет скибиди ученый, на третьем месте будет джимен, на втором месте будет камера Мэн. и на первом месте будет тиви Мэн. Вот такой вот, мне кажется, топ сейчас а мы есть, видим, Но, что но такое. по крайней мере, то, что я сейчас... Озвучил, я примерно так и считаю, что вот такой топ и должен быть, что в любом случае, в любом раскладе должен быть на первом месте Насчет второго Фигня. и третьего Может Пока быть, а быть Джиммэн будет на втором месте А на третьем месте будет камерамен. Но на, на пятом месте сто процентов будет спикермен Потому что он явно слабее всех остальных перечисленных на пятом месте расположился спикер Майн Титан. Этот веселый и сильный здоровяк показал вам хороший пример, каким должен быть Натэ Давай, К сожалению, все его силы, как и большой не увидели, как его зарядили. Но затем он вернулся, и после этого Дима показал, что он подошел. Че, пожди, че? опять же тоже уровень понимаю, откуда такие мудрые Так, не шла, не чо, не не а, ну да, ладно, ну что, хардеры и А, да, проходят. ладно, еще раз. Скибиди ученого? Блин, мне почему-то кажется, что все-таки камерамен бы его затащил. <связь> а, хотя, блин, если вспомнить ту серию, когда они сражались, по сути, он не, с, не, затащил. Но он не затащил, потому что он сражался против двоих, ослабленный и так далее. Если, бы он был свежий, полон сил, то я думаю, что он бы все-таки затащил один на один с ученого. Он силен и духом, и физическим показателем. Этот титан никогда не бросит ни одного из товарищей, ни важно, титан это или же обычный агент. Он идет вместе со всем альянсом и никогда не ездит на рожон. Ну, ну вот мне кажется, что вот как раз таки он будет. прикольный уровень, и, кстати. Этот бой. Целый этот, уровень этот, нравится. Этот бой... Ладно, давайте уже видео заканчивать. Убивает, но, по сути, всем! Показываем бубы данчиком по